Что вы сделаете, если узнаете, что ваш друг гетеросексуал? У нас нет таких друзей. У нас друзья все нормальные. Наконец-то мы добрались до настоящего высокого кинематографа. Ведь все же знают, что М. Найт Шьямалан – это режиссер тонко чувствующий и глубоко ныряющий, повелитель мистических триллеров, мастер поворотов на 720 градусов и властелин психологических охов и ахов. По крайней мере, так принято считать, смущенно глядя на экран в особо непонятные моменты. Не понимаю! Ну знаешь, такие не самые плохие картины, как «Шестое чувство», «Сплит», «Время». Ну вот это все он. Кто-то называет его гением, кто-то наоборот полным профаном с завышенной тягой к недосказанности. Как всегда, это дело вкуса. Стук в хижину или стук в дверь, кому как повезет при скачивании с мягко неодобряемых сайтов, это последняя работа мэтра, которую критики успели обласкать со всех сторон. И это повод сразу призадуматься, ведь обычно особо громкие эпитеты сейчас звучат только в адрес предельно повесточных картин. Ну, будем разбираться. Данный фильм крепко держится на романе «Хижина на краю света», однако имеет пару существенных отличий, в корне меняющих сюжет, и книжный вариант мне кажется более логичным, но об этом как всегда в конце. Стоит ли смотреть этот фильм? Это сложный вопрос. Скажем так, если тебя не сильно смутит, что 50% хронометража посвящено тяжелой жизни мальчиков-зайчиков во внезапно нетолерантных к ним Америках, что общая суть больше напоминает «Хижину в лесу» уже далекого 2012 года, что Рон Уизли помотан жизнью еще хлеще, чем Гарри Поттер, что занавеска неспроста синяя, и это явный намек на двойное дно, то почему бы и нет. Фильм как минимум неоднозначный и даже, возможно, кого-то заставит задуматься о чем-то великом, вроде самопожертвования, места человека в этом большом мире и о кузнечиках. Всем остальным я бы посоветовал скорее ту самую «Хижину в лесу». Она куда динамичнее и проще для восприятия при той же сути. И, что сейчас, по-моему, немыслимо в западных картинах, без повестки. Тут же все прямолинейно и сюжет по сути откроется за первые 20 минут. А дальше будут превозмогания, флешбеки и откровенно унылые телодвижения героев. Хотя все указано даже в описании самого фильма. Так что интрига, прямо скажем, никакая. Далее последует убойное количество спойлеров. Так что, если ты хочешь самостоятельно ознакомиться с фильмом и получить от него приятные и не очень минуты, можешь выключать. Всем оставшимся я желаю приятного аппетита и не менее приятного просмотра. Фильм начинается с девочки, которая где-то в лесу ловит кузнечиков в банку и дает им милые имена. Неожиданно из кустов материализуется здоровенный Дэйв Батиста, ломает кавайный пейзаж своей отнюдь неинтеллигентной физиономией и начинает с ней разговаривать разговоры. Девочка, вместо того, чтобы с криком бежать от такого сомнительного друга в любую сторону, лишь бы подальше, поддается обаянию теперь уже знакомого дяденьки Леонардо, и нам ненавязчиво пихают сюжет, что у нее есть папа Эрик и папа Эндрю, а саму ее зовут Вейн. Мне кажется, это сделано специально, потому что я до конца фильма путался в этих папах, как в Биби и Бобе. В это время на горизонте показывается непонятная группа товарищей, и Вейн, только сейчас понимая, что это же совсем неспроста, бежит к папам. Те запирают двери, пытаются в переговоры на расстоянии, угрожая то позвонить в полицию, то самолично расстрелять этих непременно гомофобов из пистолета, увы, лежащего в машине за дверью, которую они так не хотят открывать. Но гости очень настойчиво ломают частную собственность. Я бы даже сказал, предельно навязчиво, пытаясь поговорить о наболевшем. Как-то так я себе представляю и свидетелей Иеговых, еще в те времена, когда они у нас не повывелись. В итоге, презирая личное пространство двух пап, они таки входят. Причем одна вообще материализуется на кухне, и батьков усаживают на 2 стула. Где-то тут должна была быть шутка за 300, но фильм интеллигентный. Их просто связывают, чтобы беседа не прерывалась раньше времени. Ушибленному во время проникновения, как бы это двусмысленно не звучало по отношению к этим персонажам, даже оказывают первую помощь. Вон, смотри,
даже пластырем рану залепили. Глядя на такое, я понимаю, что все мы своего рода медики. И начинается знакомство. Леонард – это кошмар Шелдона во плоти. Сабрина – медсестра на все руки и клизмы, в чем мы уже имели честь убедиться. Редмонд, он же Рон Уизли, немного злой газовщик, потому что после окончания Хогвартса пошел работать не по специальности. И Адриана – просто повар в мексиканском ресторане и спонсор несварения у посетителей. Все эти, безусловно, прекрасные и милые люди в любое другое время объединились после видений свыше, в которых им было сказано, что они должны предотвратить конец света. Но сделать это можно только с помощью хозяев домика. Почему же именно они? Потому что... Если совсем на пальцах, семья должна выбрать, кого из домочадцев они принесут в жертву. Причем жертва должна быть не против. Если же они ничего не предпримут, то океан поглотит сушу, небесная твердь рухнет, дом 2 продлят еще на 20 лет, и в конце наступит полнейшая тьма. Все человеки погибнут, но семья внезапно выживет и будет до конца своих дней скитаться по пустому шарику, что выглядит по сути как воплощенная в жизнь мечта интроверта. И с каждым ответом «нет» с миром будет происходить какая-то напасть, и так по возрастающей, так что попыток у них не особо много. Папы культурными словами интересуются, мол, вы там совсем Шайла бафнулись, и говорят первое «нет». Гости торжественно вычеркивают Рона Уизли из сценария, что немного напоминает анекдот про батю Ильи Муромца, соловья-разбойника и не самые удачные разборки. Но это не просто так накатило что-то. Таким образом, носители благой вести насылают по одному бедствию. Один из пап, тот, что вначале ушиблен на головушку, видит какой-то мистический свет за спиной жертвы. А мне вот не дают покоя инструменты этих товарищей, способных привести в религиозный экстаз орков из Вархаммера. Это ж надо было время тратить на их создание, изолентой замотать. Походу, не так уж они торопились предотвращать конец света. В качестве доказательной базы своего пока не очень достоверного крестового похода они включают телек. И там, именно в этот момент, рассказывают о сильном землетрясении, породившем нормальное такое цунами. И даже интересно, каким образом оператор, снявший это видео, выжил, чтобы передать его телеканалу. Но главное тут, что прямо в новостях зачем-то говорится, что землетрясение произошло 4 часа назад. Продолжаем наш репортаж про землетрясение на Алеутских островах, произошедшее 4 часа назад. То есть напасть была за 4 часа до выпиливания Рона. И мне кажется, эти два события не очень связаны. Ученые давно опасались, что в этой зоне образуется землетрясение. Совпадение? Да, совпадение. Неудивительно, что папок это не особо убеждает, ведь подобные вещи случаются и в обычной жизни. С развитием технологий вообще появилась возможность хоть весь новостной выпуск забить войнами, катаклизмами и прочими неприятными, но, к сожалению, вполне рядовыми событиями. Им дают возможность подумать до утра. Но по вполне понятным причинам по утру звучит все тоже нет. И повар Адриана заканчивается. Я считаю, коварные папы выбрали хорошую стратегию, которая заключается в тактическом ожидании, пока просветленные гости просто не самоубьются. Снова включается телек, и нам показывают вирус X9, который, как и положено вирусу, набирает приличное количество фрагов. Папаши опять же благоразумно сомневаются, ведь сколько уже этих вирусов было. И развиться вот так за 5 минут экранного времени он бы не смог, а значит, явно появился раньше. В это же время долго ковыряемые батьками веревки поддаются, и пока один отвлекает бывшего рестлера своей истеричностью, второй торопится к машине за пистолетом. Хотя, конечно, если ты уж непременно желаешь защищать дом, то хранить пушку прямо в доме было бы куда логичнее. Но спишем на то, что просто изначально не успели. За ним выдвигается Сабрина, но юркий мужчинка успевает завладеть стрелялкой. Почему-то гостья пугается ствола на фоне приближающегося конца света и драпает в лес. Стволоносец идет в дом и, успокоив Леонардо, стреляет в зачем-то вернувшуюся дамочку. Хотя она вроде как убегала в лес. Может, заблудилась, деревьев много, тропинки похожи.
Леонард говорит, что фрак не засчитан, потому что жертва не была добровольной. Чтобы здоровяк не мешал открывать шампанское по поводу празднования победы, они загоняют его в ванную, но тот обманным маневром, не почувствовав пулю в руке, завладевает пистолетом. И вопреки ожиданиям папашек, миролюбиво включает телек. Там показывают синхронное падение сотен самолетов, что уже немного напрягает всех. Ведь катаклизмы и свинячьи ОРВИ – это одно, а вот объявившие забастовку фиксики – это действительно необычно и даже пугающе. Леонард идет на улицу продолжать армагеддец и заканчивается, предварительно попросив двух родителей сделать правильно. Здесь, кстати, можно окончательно убедиться в бесполезности крафтовых вундервафель, потому что Роскомнадзорнулся Батиста обычным ножом. Проникшийся ситуацией Эрик говорит, что готов стать Исааком. До кучи видит бьющие в землю молнии и отвергнутые небом самолеты. Тут идет немного размышлений про то, что они скорее всего не первые, кто делает подобный выбор. Про золотой силуэт, про то, что приемная дочь вырастет и будет жить обычной жизнью, про булочку и трамвайчик. А эти 4 незваных гостя должны были им показать стороны человечества. И на самом деле они олицетворение всадников апокалипсиса. Редмонд – злоба, Адриана – воспитание, Сабрина – исцеление и Леонард – наставление. В чем именно разница между наставлением и воспитанием, я не особо уловил. Но в любом случае всадники апокалипсиса такие себе, даже на коней всадников не тянут. Интересно, вот если это не первый раз и мир спасают такими жертвами регулярно, то каким образом во времена без телевизоров подобные получатели видений доносили благую весть? Им, походу, просто верили на слово, как джентльменам, без каких-либо пруфов. И вот папка номер 1 плачет, но стреляет в папку номер 2, спасая таким образом человечество. Дом сгорает от попавшей в него молнии, ну или мужик просто решил замести следы с 5 трупами, на тему которых он вряд ли захочет общаться с полицией. На ближайшей заправке по телеку передают, что все отлично и самолеты больше не падают, теперь можно жить полноценной жизнью. Ура! Правда, ничего не говорят про страшный вирус, подкосивший многие тысячи людей. Видимо, сам рассосался. И напоследок нам показывают, как остатки семьи в лице дважды убийцы и девочки, которой теперь не поможет ни один психолог, уезжают по дороге навстречу долго и счастливо, под позитивное музло. Казалось бы, папка герой и точка, но есть нюанс. На протяжении всего фильма зрителю ненавязчиво скармливают флешбеки, где папки отвергаются злобным гетеросексуальным обществом и гомофобным миром. Родители почему-то не оценили их выбор. В баре их обидели словами и люлями. Девочку они удочерили исключительно за счет обмана, представив второго товарища как брата жены. А документы, походу, вообще никакие при таких вещах не нужны. Да и в самом деле, у геев в Америке есть проблемы с удочерением, я вас умоляю, катись в штат, где это можно, и если ты не живешь на улице, вообще без проблем. В общем, у этих людей, считающих, что они никому не нужны, и весь мир против них, не наблюдается ни единого стимула спасать человечество. И такая концовка, как натянутая на глобус сова, смотрится тут более чем неуместно. К слову, в книге было все более логично. Во-первых, самоубивающиеся гости вовсе не провоцируют таким образом очередную напасть, а вовсе даже наоборот откладывают ее на пару минут, давая шанс жертвам успеть сделать достойное харакири. Во-вторых, во время движника с отъемом пистолета случайно убивают Вэнь, и папашки в итоге решают, что гори оно все огнем. Они будут вместе, несмотря ни на что, садятся в машину и валят за горизонт с телом девочки в багажнике. Но даже с такой концовкой это был бы хоть и более логичный, но все равно слишком прямолинейный и скучный фильм. Возможно, это все из-за того, что есть уже упоминаемая в начале хижина в лесу, в которой есть все те же жертвы ради предотвращения конца света, но более интересно и задорно. Даже, я бы сказал, адекватнее и логичнее, несмотря на откровенную пародийность жанра ужасов.
Ну, а я теперь, услышав в новостях про землетрясение или наводнение, буду думать, что это все из-за фанатов поустраивать парады победы над традиционными ценностями. Такие дела. Если тебе понравилось видео, то подписывайся, ставь лайк и оставляй свой ценный комментарий. Это мотивирует на дальнейшие свершения. Но главное, береги себя и пока.